Лекарственные травы от кашля солодка, отхаркивающее действие препарата, обусловлено наличием в нем глицерезина, способного усиливать секреторную функцию верхних дыхательных путей. Средство способствует разжижению мокротных масс, состоящих из продуктов жизнедеятельности патогенных микроорганизмов, очищает бронхиальные пути, облегчает дыхание. Алтей нормализует консистенцию мокроты, снижая вязкость, что существенно облегчает ее отхождение. Вместе с секретом из легких и бронхов выводятся бактерии и вирусы. Одновременно с этим препарат оставляет на слизистых оболочках пленку, которая способствует восстановлению их целостности и купирует развитие воспалительных процессов. За подробной информацией подписывайтесь на наш телеграм-канал «Звездная мудрость», ссылка в профиле.